Добре, я попрошу хвилинку уваги, ми будемо починати наше весілля. І ми запрошуємо до весільної зали батьків Павла і Марійку, будь ласка. Шановні друзі, Павло і Марійка, батьки Володі, слідуючих ми запрошуємо Віра і Саша Криволапові. Будь ласка, зайдіть сюди. Віра і Саша Криволапові, батьки молодої. І слідуючих ми запрошуємо Вадім і Аліна Ткаченко, будь ласка. Вадім казан Володі, Аліна близька подружка Іни. Будь ласка, слідуючих запрошуємо Давид і Ліля Сідлінська. Давид – гарний брат молодої. Ліля багато працювала з Іною. Радійте сьогодні разом із ними. Слідуючих запрошуємо Едік і Лена Дрилюк. Едік, він ніколи, напевно, не розлучався з Володією. Він багато проводив часу в цій сім'ї. І Лена, я так розумію, вона просто дуже-дуже близька подруга нашої молодої. І ми слідуючих запрошуємо Віталік, наш бестмен, брат молодого, і Аня Криволапова, сестра молодої, будь ласка, ваше місце тут на нашій гостині. Віталік і Аня, вони на своєму місці, і тепер ми просимо наших основних гостів, для кого ми сьогодні зібралися, Володя і Інна, ваше місце тут, будь ласка, заходьте, вітаємо. Дуже приємно, що ми тут зібрані в сьогоднішній день. Я думаю, що ми правдиво відчуваємо це слово весілля. Ми радіємо, ми веселимось. Вітаємо Володю, вітаємо Іну. І ми попросимо, щоб сьогодні дідусь, ще ця родина має таку привілегію, таку нагоду, що дідусь, він тут присутній із бабусею. Ми попросимо його звершити молитву. О, владика святий, владика всі, владик Господь. І Творець Вселенний, Господь, ти видиш, Творець всього видно і не видно, Господь, ти наш Творець. О, як ми нуждаємо, Господь, в тому благословіння, Господь. Як ми нуждаємо в силі від Тебе, Господь, і охороні від Тебе, Господь. Я тобі дякую за даний час. Коли ми приймаємо те місце, Господь, ти видиш, Господь, ціль нашого прибуття, Господь, ти молод, юні серця, Господь. Що й в руки Твої, хай вони належать для Тебе, вовіки, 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 віко ти прославився їх небеж устами, Господі. Перебласи, Господь, ту кожне серце в цьому місці. Оси, Господі, ту їжакось перед нами, Господі. А тут велико прославний, велико звеличий, Господь, бо ти один достойний слави. Бо свен Бог ти наш отець, Син і Дух Святий повічні віки. Амінь. Ми бажаємо вам приятного апетиту.
Дякую. І я хотів би сказати, що по-особливому благословений, відчуваю особливе помазання, коли такі старші люди, як дідусь Володя, він благословляє свою родину. Для нього взагалі колись було пророче слово, щоб він за свою родину завжди був в молитві, і Бог буде його тримати життя довго років. Так що ми благословені, що він сьогодні між вами. І взагалі кожна людина, яка прийшла сюди, зробила велике-велике діло. Бывает только раз и не повторяется. Новая дорога в этот час только начинается. Дорога в этот час только начинается. Всегда!
жениху и невесте, жить люди только вместе. Не грустите и плакать никогда. На Иисуса взирая и Его прославляя, проводить жизнь и радость на года. Если даст Бог в анкеток, вы любите крепко, даже можно чуть-чуть их наказать. Если друг не послушный, но учить все же нужно, и примерный должны показать. Будьте людям примера и молитвой веры. Слово Божье читайте каждый день. Богу близко доверяйте и Его прославляйте. И печали исчезнут словно тень. И печали исчезнут словно thank you.
Пропустите нас в середину, мы несем с собой корзину, а корзина просто чудо, побыла уж повсюду. Так решили мы сегодня вам корзину подарить, но надеемся, что будет в пользе вам она служить. Будете ложить, что нужно, она многие вместит, что приятно и что вкусно, можно все в ней служить. А добро пусть в вашем сердце поместится во сто крат, с переполненную чашу мог от вас скушать, что брат. Поздравляем мы вас дружно и подарим все, что нужно. Чтоб в семье у вас всегда была вкусная еда, мы решили подарить всем, чем будете варить. Ложки, плошки, поварышки и кастрюли, чашки, доски, чайник, скалку и черпак, и что был сервис у вас. Первым долгом я считаю, чтобы было все варить, в кухню повару кастрюлю очень нужно подарить. Чтоб посуда была чиста, нужно кипятком облить, а чтоб вода вскипятила, нужно чайник подарить. Но а этот поваренок, но этот поваренок говорит определенно, что в семье святой и чинной варят также и мужчины. Вот и кончился обед ваш, а теперь посуду мыть. И мы решили эту миску подарить. Если вы уже спешите, обе некогда выпить, скороварку все сложите, чтобы время сократить. Все как лето, да как лето, сковородки то ведь нет, вам ее я вам подарю. Я скажу вам про котлеты, очень вкусная еда, но без мясорубки не получится она.
Все друзья вам подарили, упустив один момент, почему-то все забыли этот важный инструмент. Раскатать ведь тесто нужно, чтобы сделать пирожки. Как же можно это сделать вам без скалки и доски? Вилки, ложки и ножи в доме каждому нужны. Как холодное оружие, применять им вам не нужно. И чтоб острых слов друг другу вы не смели говорить. Радость и любви живите, и друг друга не колите. Терпение и тут все перетрут. А коль супа захотите, здесь кастрюли вам нужны. Вот они, вы их возьмите, соли вкусные варите. Скажем мы вам просто те, сохраняйте в чистоте. Мы подарим и уйдем, мыть, конечно, не придем. Иногда, когда жарко, очень хочется просто воды напиться. И для этого, быть может, кружка эта пригодится. А теперь давайте кушать, ведь готов у нас обед. Не смутилась вдруг хозяйка, на столе ведь ложек нет. Выручаем нашу Инну, дарим ложки на обед. Вам все развитие подарили. Предлагали чай попить, а ложечки забыли, и хочу вам подарить, чтобы сахар положить, про варенье не забыть, чайные ложки нужные, помните об этом вы. Яичницу на завтрак пожарим и на Владу, сковородочка при этом будет верно ей служить. Мы желаем, что согласие вы могли всю жизнь прожить. Соль ведь добрая вещь, если сила в ней есть. Если силу потеряет, на попрание обрекает. Христиане на земле должны солью быть везде. Силе Божией прибывать, миру запредохранять. Эту заповедь примите и согласие живите, укрепляясь в любви соли доброй будьте вы. Мы подарим вам кувшина для компота молока. Иногда налейте квас, вспоминая и о нас. Мужство очень хлеба любит, больше масла положи. Мы маслёнку вам подарим, чтобы масло не хранить. Мажьте масло хлеб, чтобы вкуснее был обед. Дай Господь, чтоб жизни хлебом вы всегда были богаты, чтобы пищей телесной вы могли делиться с братом. Сладок это мне на все же, пусть вам будет Слово Божие. Помните, становится фасами, тябить пусть идет, если будет там уже только та и сахар. Сладок это мне на все же, пусть вам будет Слово Божие. Мёда сотого слаще, Библию читайте чаще. Спички я вам подарю, только очень попрошу, обходите осторожно, примеряйте только можно. Может много сделать зла, злополучная искра. В доме надобна и мила, чистоту во все любите. Кровь Христова нас омыла, чисто очистить сохраните. Я дарю вам соль на вкус, и желаю не забудьте повеления Иисуса, сами в мире солью будьте. Я швабрю подарю тебе, чтоб ты и не помогал, когда ты будешь мыть полы, чтоб ты спинку не сгибал. Веник тебе нужен каждый день, чтобы комната твоя чистой всегда была. Когда возьмешься за уборку, ты вспомнишь, что не только уборка в комнате нужна, должна быть чистая душа, ведь край за облачных высот, все, что нечисто, не войдет. Христос возьмет к себе лишь тех, ком был совсем очищен грех. Як-то аккуратности друг. Послужит он службой вейной, чтоб пусть лично в ты. Мы смотрим в зеркало не раз, чтоб видеть недостатки и в тот же час исправить
то, что не в порядке, а Слово Божие для нас есть зеркало души. В Него смотрите чаще, наедине в тиши. И Дух Святой укажет на ваши недостатки, чтобы вы могли исправить все то, что не в порядке. Щоб красивым Вове быть, нужно бритому ходить. Чтоб красивым Вове быть, нужно бритому ходить. Одеялом укрывайтесь, а любовью согревайтесь. Свечи в доме пригодятся, но должно, скажу при этом, в мире слово исполняться. Сами в мире будьте светом. Это я прошу запомнить все друзей и все гостей, навещая Володя с Иной, идя коврик у дверей. Только с чистыми ногами, только добрыми словами, к ним идите с пирогами. Когда придут друзья к вам в гости, пускай не вешают пальто на хвосте. Искусную куклу мы дарим вам, друзья. Ею напоминаем, чтобы у нас нравилась семья. Живите подольше и детей побольше. Этой вазой хрупко нежно не относится небрежно больницу, тогда не вздумай, Володя, никогда. Пусть лицинник это наш ярко светит по ночам, чтобы во тьме вы не блуждали, не споткнулись, не упали. Вечером при свете лампы Слово Божие читайте. Днем найдете, что и вы ярким светом быть должны. Так светить, чтобы люди, видя жизни вашей свет, на вопрос целой жизни находили вас ответ. Мы часы вам подарили, чтобы вас они будили, чтобы долго вы не спали, утром раненько вставали, и при том, друзья, смотрите, время зря не проводите, чтобы каждый жизненный час проходил в труде у вас. Стрелки движутся всегда, время мчится, как стрела, если им не дорожить, без труда для Бога жить. Скоро вечность подойдет, нужно будет дать отчет. Будьте же к труду поспешны и в всех делах успешны. Ты невеста будешь мать, не опаздывай вставать. Жениху, конечно, тоже. Мой совет вставать не позже. Правда, мелодичный звон, еще же детский смех милее, дороже. Пожелаем из уже, чтобы ваша ширилась семья, чтоб появилась Марине, Маше, Паше, Вове и Наташе. Детей зерна взял на небе, и песка на берегу, поисова этого тесла позывать не смогу. Дякуємо, діти, що ви попрацювали, зібрали для молодих багато подарків. Окей, давайте наші корзини будуть проходити поміж столи, і ви можете кинути все, що ви приготували туди. Добре? А поки наші музиканти послужать. Бажаємо тепер сказати для вас нещиру всі. Вітаємо вас і шлюбом святим. Бажаємо тепер сказати для вас живіть у любві. Святе ваше так, хай буде для вас навіки міцний. Святе ваше так, хай буде для вас навіки міцний. Одне бажання для вас немає, одне бажання лиш одне. Хай Бог вам помагає, старання й мудрість подає. Бажаю тепер сказати для вас ми щиро всі. Вітаємо вас любом святим. Бажаєм тепер сказати для вас живіть у любві.
святе ваше дар, хай буде для вас навіки не зміг. Святе ваше дар, хай буде для вас навіки не зміг. І чим життя тут вас зустріне, снігами вітром чи тепло.
всегда по пути Христа прямо к небеса. Вместе на века. Когда землю созывал, сказавший хорошо, и человеку повелел быть жителем ее. Тоской подавлен был Адам, но чудо да Господь. Создал он небо из ребра, и стали одна плоть. Бог творит чудеса, видимые через века, и по воле Творца вместе это чита. Две руки навсегда по согласию сидит. Соединила любовь, соединил Бог Отец. Чини сегодня радостный, улыбка на лице. Нашел он свое ребрышко, нашел жену себе. Небеса тоже счастлива, что Бог дарует ей того, о ком душа ее мечтала столько дней. Бог творит чудеса, видимые через века, и по воле Творца вместе это чита. Две руки навсегда по согласию сидит. Соединила любовь, соединил Бог Отец. А теперь мы обращаемся к холостым. Ведь может кто-то, как Адам, тоской подавлен здесь. Придет мой друг, твоя пора, и станешь под венец. Лишь только научил ждать, на Бога не роптать. Для каждого Адама здесь, поверьте, Ева есть. Бог творит чудеса, видимые через века, и по воле Творца вместе это чита. Две руки навсегда по согласию себе. Соединила любовь, соединил Бог Отец. Бог творит чудеса, видимые через века, и по воле Творца вместе это чита. Две руки навсегда по согласию себе. Соединила любовь, соединил Бог Отец. Солнце луч коснул твое окно, красота вокруг осветила все, ты счастлива, в это утро ты провожаешь золотые дни и не говори, что про это утро не мечтала ты. Тебе, что этот миг в твоей судьбе, твоя рука в его руке, он улыбается тебе, то сотворить такое мог, конечно, Бог. Поздравляем, будет жить любовь Богом данная. Сияет платье на тебе,
и слезы счастья на лице. Чуть-чуть не верится тебе, что это миг твоей судьбе. Твоя рука в его руке, он улыбается тебе. Сердце от скорбей, тревоги, отрохлеет тело, ослабеют силы, станет душу мучить близкий час могилы. Счастлив тот, кто может старости глубокой упрека о весне далекой. Счастлив тот, кто может старости глубокой вспомнить без упрека о весне далекой. Пусть не золото изделье и не камень украшают, украшают образ твой. Пусть не жемчуг, а жерелье украшают, украшают образ твой. Камень вечности заветной, с пышным цветом доброты, светом радости привета. Украшайся, украшайся в жизни ты, светом радости привета. Украшайся, украшайся в жизни ты. Торжествующим смирением, с кроткой властью любви, пусть сама ты украшением на восторг другим живи. Будь сама ты украшением на восторг другим живи. Будь счастлива, разливая счастье мирное вокруг. Вот что хочет, дорогая, от тебя, от тебя твой лучший друг. Вот что хочет, дорогая, от тебя твой лучший друг. Инна и Володя, мы сейчас вам заспоем песню одну. Знаешь, обычно мы как будто поем, да, Инна, помнишь? Но обычно этот раз мы вам споем. В этот раз мы уже без тебя и тебе, понимаешь? Вас поздравим. Хотя да, ты заказывал эту песню, но мы решили их спеть. Также от группы поздравим вас. Пусть Бог благословит. Счастья в жизни вам желаем, спутник в этом доброта. Пусть вас Господь благословит, и пусть в сердцах у вас горит любви чудесной красота. Пусть украшает
и вашу жизнь доброта всегда сияет, а сердце красота пусть украшает, и вашу жизнь доброта всегда сияет, от сердца красота. Много есть чудес на свете, счастье будет лишь одно. И с добротой, кто друга встретит, кто печаль других заметит, тем достанется оно. Пусть украшает и вашу жизнь доброта, всегда сияет, а сердце красота. Пусть украшает и вашу жизнь доброта, всегда сияет, а сердце красота. Счастья в жизни вам желаем, спутник в этом доброта. Пусть вас Господь благословит, и пусть сердца у вас горит любви чудесной красота. Пусть украшает и вашу жизнь доброта, всегда сияет, от сердца красота. Пусть украшает и вашу жизнь доброта, всегда сияет, от сердца красота. Это день для вас счастливый, мы пришли вам пожелать, что друг друга вам любить, Господа не забывать. И пусть Господь своей рукой зимою, летом и весной ведет вас узкою тропой к себе домой. Своей рукой зимою, летом и весной ведет вас узкою тропой себе домой. Ты сегодня молодые, будьте счастливы всегда, в жизни веру не теряйте, в Иисуса никогда. И зимою, летом и весной ведет вас узкою тропой к себе домой, к себе домой. И пусть Господь своей рукой зимою, летом и весной ведет вас узкою тропой к себе домой. Дві стежини, дві дороги, через радості тривоги у житті. Було завжди одиноко, та зустрілись дня одного, як струмки. Ласка Божої та волі поєдналися дві долі на роки. Дві душі водно злилися, як голубки обнялися на віки. Де любов є криниця, жива Божа таємниця в злагоді. Чи то добре, чи погано, ми вітає всі щорано добрці. Їх любов не перестане,
і ніколи не зіб'яне у хресті. Ми бажаємо прожити і душею молоді, ти навіть в старості. Любов не буде голе, зацвіте. Колосочками живими, днями радості новими золоте. Сонечко любові ранок, в діточках світити стане і буде. Жива Божа таємниця, славоті. Чи то добре, чи погано, привітає всі щорано доброті. Їх любов не перестане і ніколи не зів'яне у Христі. Ми бажаємо прожити і душею молоді, ти навіть в старості. Любіться друг друга, любіться чистого серця. Пусть ваші серця озаряються світлою мечтою, щоб з пламінеющим, не угасающим світом, щоб видели вас, люди Божі, святую любов. О любви не сказать, не описать, не объяснить, как она велика, глубока. Пусть у вас каждый час пламенеет сердцами святой, что превыше ума. Часто порою печалимся мы и страдаем, и наша любовь исчезает, как утром туман. Мы плачем порою у ноги Иисуса склоняясь, что нету любви в сердце брату и близким. Любви не сказать, не описать, не объяснить, как она велика, глубока. Пусть у вас каждый час пламенеет сердцами святой, что превыше ума. Если живите в согласии, и будьте, друзья мои, святы поступков своих, то вы всегда и для всех образцом настоящим, и чтобы Христу не старались во всем угодить. О любви не сказать, не описать, не объяснить, как она велика, глубока.
пусть у вас каждый час пламенеет сердца мир святой, что превыше ума. О любви не сказать, не описать, не объяснить, как она велика, глубока. Пусть у вас каждый час пламенеет сердца мир святой, что превыше ума. Словно птица улетела. Ты стоишь прекрасная собою, невеста в одеянии белом. Белая вода, белую воду ты надела, словно лилия прекрасна. Белая вода, о, белую воду ты надела, словно лучик солнца в небе ясном. Сегодня день вашего венчания, хотим пожелать вам удачи. Господь пусть поможет вам в жизни иметь змеиное счастье. Белая вода, о, белую воду ты надела, словно лилия прекрасна. Белая вода, ясно, белая вода, о, милую воду ты скоро снимешь, а годы умчат тебя вдаль. А годы, годы, годы умчат тебя вдаль, вдаль, вдаль. Господь пусть будет вашим жизненным богом.
Я слышу вновь, существует ли вечная любовь, о которой песни, книги, стихи и все мечты. Но порой за часок тепла продают души и тела, и звенящие медью в сердце звучат слова. А любовь живет не в громких фразах где-то, даже не в крутых стихах поэта, и не в золотом кольце с бриллиантом. Вечная любовь. Люди ищут, но не все ее находят, а она с небес для всех приходит. Вифлеемская звезда — надежный знак любви святой. Берегите любовь, она всегда вас укроет от снега и дождя, и надеждой сердце путь озарит звезда в ночи. Любовь умеет долго ждать, она сумеет все понять, и сердце захочет верить, любить и прощать. А любовь живет не в громких фразах где-то, даже не в крутых стихах поэта, и не в золотом кольце с бриллиантом. Вечная любовь. Люди ищут, но не все ее находят, она с небес для всех приходит. Вифлеемская звезда — надежный знак любви святой. Слово до вас, брат Володя, Інна. Всі говорили про згода в сімействі. Ви почали від сьогодні сімейне життя. Нехай вас Господь благословить. І ми прожили багато часу і розуміємо, що таке згода. І одна з тих пісень, яка написана 350 років, їх немає в ніяких співниках з тих років. Її написав Сковорода. Він був в різних сім'ях, і на основі його поїздки він написав пісню «Де згода в сімействі». Прошу вас. Просимо, співаки, ходіть сюди. Підійдіть. Оля. Хто дуже спішив? Оля. Надя. І діти. Надя, Павло. Надя, Оля. Просим. Згода в сімействі, та ми тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона. Yeah.
Вы знаете, вот сейчас брат Саша будет петь песню, он попросил меня сделать вступление в его песню. Я бы хотел внимания, если вы прослушаете это вступление, вам не так будет понятна тема песни. Я думаю, вы все знаете за Авраама, да? Все знают за Авраама, да? Но мало кто знает за слугу Авраама. Как его звали? Елиазар, правильно. Вы знаете, что у Авраама был слуга, и он был верный слуга. И однажды Авраам о чем-то его попросил, и то не входило в его обязанности. Он действительно был слугой, и он содержал все его, как сказать, материальные ценности, но вот Авраам однажды попросил его об одной вещи. И он сказал: «Пойди на мою родину и приведи жену для моего сына Исаака». И все вы знаете, слуга справился с этими обязанностями. Слуга справился. Вы знаете, ему пришлось преодолеть большое расстояние. А если вы помните, сколько он верблюдов взял с собой? Ну, я подскажу. 10 верблюдов, взял драгоценности. Тяжелая была дорога, он переживал, он волновался, получится ли у него. И вы знаете, Авраам ему сказал, что с тобой пойдет Божий ангел, и он все устроит. И вот как это все было устроено, об этом вы услышите в этой песне. Пусть Бог благословит вас. Авраама слуга у колодца стоит, со молитвенный шлет Богу свой. Кто водой здесь меня из девиц напоит, должен стать Исааку женой. И слова в тех устах не растаяли все, как Ребекка спустилась к воде. Даже странник усталый от верст и ветров напою и твоих верблюдов. Ты же странник усталый от верст и ветров напою и твоих верблюдов. Родительский дом, гостья дева идет, рассуждая, семья сознает, что от Бога посланник, а не от людей, и последнее слово за ней. И Ребекка согласна идти в дальний путь, на чужбину, где труд ее ждет. Ваш путь вел в жару через пески, ты ответа невесты так ждал, как Исаак караван увидал на пути и Ребекку свою вдруг узнал. Володя, ты в свой шатер Ину здесь пригласи, чтоб по жизни в твоем кочевать. По земле кочевать, радость, горести вместе нести, чтоб по жизни вдвоем по земле кочевать, радость, горести вместе нести, чтоб по жизни вдвоем по земле кочевать, радость, горести. Знаєте, мені Володя мені дав цю привілегію йому послужити, бути в його весіллі, і я радію. Я просто радію. Але я про себе не хочу говорити, я хочу говорити про нашу Володю.
Я думаю, я буду говорити про Володю, а Анна вже буде говорити про Інну. Я хочу трошки розказати про одну one characteristic, що мені дуже сильно сподобається від мого брата. It's this one characteristic є то, що він шукає Божу волю і тільки Божу волю. Знаєте, я з моїм братом вже живу, може, 8-9 місяців. Перед тим я виїжджав, був в Індії трохи, був там. Але знаєте, я був з моїм братом десь 8 місяців, 8-9, може, ми вже разом знов вдома. І все одне, що Володя шукав, і він що, і далі шукає Божа воля. Знаєте, it's very important, because, як ми знаємо, Бог, він має план для всіх нас. He has a plan for every single one of us about what we're going to do, how we're going to work, how we're going to act. І Володя, він шукав, що Бог для нього має. І йому появилася Інна. Так, як я люблю сказати, Інеса. Йому появилося, і я вірю, і знаю, що Бог має план для них щось, щоб вони робили. І вони будуть якось служити Богові. І я радію цим. I love this greatly about my brother. І я би всім вам советував теж. Шукайте Божу волю. І вам теж така гарна дівчина появиться. Або чоловік теж. А для тих, що вже поженилися, шукайте Божу волю, а Бог, він вам покаже, що треба робити, кого треба полюбити, кому треба послужити. Але я дуже радію, що брат мій, він поженився, Бог йому дав цю гарну жінку, разом будуть жити, вони разом радіють. Вже you won't see them alone for a very long time. Okay, till death, hallelujah. Allah, my friends, let's seek the will of God. А для вас, то, що я для вас бажаю, is God's full blessing, God's full will, God's full power, and God's anointing in your life. So that God may be glorified in you and through you. Щоб Божа слава була показана через вас і в вас. May your house be filled with love. І я маю подарок для вас. I wanted to open it. This is important. Я вам купив кофе, чай і кружечки, щоб ви нас приглашали додому, щоб ми всі разом мали общення. І щоб в вашому домі було общення про Бога, щоб в вашому домі було благословіння, щоб у вас було багато друзів, багато людей. May God bless you guys. Hi, I'm Anya Krivolapo. As you guys know, I am Ina's sister. This is a bittersweet moment. Окей, я буду по-русски. Как вы знаете, Инна любит трудиться, она всегда старалась всем помочь, она везде была, помогала не только детьми ухаживать, а учила детей на инструментах играть. Она на миссии была, она любит трудиться, у нее очень доброе сердце, она всегда людям хотела помочь, так же, как и дома, и везде другим людям, по церквям и других церквей. И, конечно, будет нам скучно немножко не слышать ее смеха дома. Будем ее проведывать. I also got you guys a gift. It's the big one right there. Сколько бессонными ночами слезы набегали на глаза. Мама в тревоге не часами плачет, плачет целые года.
сколько ты слез у мамы отнял, вытекла бы целая река. Дети, разве можете отдать вы мамы в то лазурные глаза? Кто же так молится к Иисусу? Кто же спешит вам так помочь? Мама, только мама, мама родная моя. Кто же так молится к Иисусу? Кто же спешит вам так помочь? Дольше за тебя не пролиты, чаша переполнена твоя. Кто же так молится к Иисусу? Кто же спешит вам так помочь? Мама, только мама, мама родная моя. Кто же так молится к Иисусу? Кто же спешит вам так помочь? Мама, только мама, мама родная моя. Как ей умолкнет, если снова море жизни валось от тебя? Птица в горе, помните об этом, сыновья. Кто же так молится к Иисусу? Кто же спешит вам так помочь? Мама, только мама, мама родная моя. Кто же так молится к Иисусу? Ми слухали багато пісень, а я хочу розказати стішок. Творець, создавший все творіння, землю і все, що є на ній, прекрасно все на удивлення создав по благості своєї. Ми любимо часто восхищатися величием всього того, що безначальний от начала создав через сына своего. Прекрасно слышать птичек пенье, волнуют слух их голоса, все забываешь, на мгновенье уходишь мыслью в небеса. Не можем и постигнуть внятно святое слово бытия, лишь сердцу и душе понятно ночное пенье соловья. И Бог все дал для человека, ведь мир тогда не был во зле, и было то в начале века, в начале жизни на земле. Хотя и было все прекрасно, и человек-то все любил, но друга он искал напрасно, и друга в нем не находил. Творец любил венец творенья и знал, чего не достает, и в виде сна навел забвенье, и вот Адам от сна встает. И видит Ева пред глазами, стоит во всей своей красе, как солнце нежными лучами сверкает утром на росе, как будто роза распускает свои бутоны в лепестки, как бриллиант огнем сверкает, как дышит ландыш у реки. Она впервые мир увидел, он для нее был мир полон чудес. Глаза ее остановились, стоит Адам.
как дар небес. Он с восхищенными глазами свой взор с нее не отрывал пред Богом и пред небесами ее женой своей назвал. Склонив главу, она стояла, внимая мужу своему, жена. Она затрепетала во всем, покорная ему. И был он властно очарован, свой взгляд с ее отнять не мог, и дар тот Богом был дарован. Отнять его мог только Бог. И ты, наш Володя, совсем недавно, как лишь проснулся или воскрес, возьми ее как дар от Бога, как дар, ниспосланный с небес. Возьми ее и восхищайся ее смиренной простотой. В труде твоем не огорчайся, жизнь будет мирной и святой. И среди прелести природы, где ныне зло, обман и грех, во все твои земные годы ее любите больше всех. А ты, сестренка дорогая, ему сама себя отдай, его по-женски уважая, гляди. Смотри, ни в чем не огорчи, любовь да будет без изъятия, все покрывая, все любя, люби, как Сара Авраама, и будет Бог любить тебя. Живите вы достойно звания, пусть в жизни вашей царит мир, и христианскую дорогу не заградит любой кумир. В пути друг другу помогая, идите в Вышний Божий град, в пути друг друга не бросая, не озирайтесь лишь назад. Живите вы, пусть ваша жизнь нужды не знает, пусть сердце радостно поет, и этот стих пусть как молитва к престолу Вышнего придет. Прими их, Боже, в Твое лоно, дари всегда в Тебе прибыть, по слову Твоего закона им помоги совместно жить. От слов Твоих не уступая, совместный путь свой начиная, пусть эта пара молодая живет Творца лишь прославляя. Аминь. И ты скажите им спасибо за пришедшие года, за детство юность, за молитвы в нине Настя. Спасибо, папа, за ваш труд, что были рядом вы всегда. Спасибо, мама, и за любовь, держи за счастье. Спасибо, мамы, за любовь, за жизнь, за счастье. Предо мною все как будто бы во сне. Так много милых лиц, улыбок, пожеланий. О, сколько радости таится в этом дне, родительской заботы, доброты и страданий. А впереди уже совсем другая жизнь, и как трудно это осознавать невесте, что годы юности так быстро унеслись, теперь уже с любимым другом вместе. Но среди этой радости большой в сердце где-то грусть могла втаиться о том, что, покидая дом родной, с родными и близкими придется мне проститься. О, мамочка любимая моя, спасибо, милая, что ты была со мной. Прости, что часто не умела я ценить твоей любви добротой. О, сколько ты невзгод пережила, так было нелегко тебе, родная. Всегда за нас молитвы ты несла, слезы в тиши ночной роняя. Ведь ко Христу меня ты взрастила, люби ты Бога научила и меня. И много в жизни за меня молилась,
Мои удачи были радости для Тебя. Нелегкий путь предо мною лежит. Об этом, мама, Ты уже точно знаешь. Наверное, и потому сейчас в тиши Ты тихо слезы обо мне роняешь. Не плачь, любимая, наш милующий Бог. Воздать Тебе, ведь это мы не в силах. Он самый прекрасный Тебе сберег за все, что Ты нам, мама, подарила. Спасибо, папочка, за доброту Твою, за вес Твой труд для дома неустанный. От всей души Тебя благодарю, что я была Твоей заботой постоянной. Я благодарю Вас, родители родные, за всю любовь, оказанную мне. Награду пусть Вам будет все места святые, да отдохнете Вы от всех скорбей. Без Вас мне будет очень тяжело. Сестрички, братики мои родные, как хорошо, что Богом суждено, что столько лет я вместе с Вами была. О, мама, папа, братики и сестрички дорогие, пред Вами голову склоняю я. И в жизни, где не так я поступила, прошу, простите Вы меня. Мне не забыть прекрасных тех годов, лишь дорогих в дни радостного детства, уютный, любящий отцовский дом, куда всегда стремилась своим сердцем. И вот и с юностью уже прощаюсь я с моими близкими и хорошими друзьями. Хочу сказать, сегодня не тая, нелегко мне расставаться с вами. Молодежи скажу я до свидания, не вернусь я больше в ваши ряды. За всю любовь, оказанную на прощание, желаю вам пожать достойные плоды. Я благодарна Богу всей душой своей за время, что мы вместе проводили, что Он мне подарил таких друзей, которые так дорого моему сердцу были. Простите Вы меня за все мои ошибки, что невнимательно часто быть могла не подарить кому-то искренней улыбки и не спросить с любовью, как дела. О, церковь дорогая, Твой очаг наполнен был божественной любовью, так Богу направляла каждый шаг, в Тебе я отдохнуть могла усталой душою. И вот теперь я пред Тобой в долгу, хочу всю жизнь для Господа трудиться, и сердце свет любви я сберегу, чтобы всегда Твоею быть частицей. Ты, милый, с грустью слушаешь слова все эти о том, как дороги мне были дом мои друзья. Но вот теперь лишь Ты один на свете всех стал дороже и ближе для меня. И потому сейчас я оставляю отцовский дом и всю мою семью, что жизни без Тебя я не представляю, ведь очень сильно я Тебя люблю. Подарен Богом Ты для счастья в этой жизни, чтобы в ней радости или горе быть Твоем, чтобы пройти сей путь к святой отчизне и пребывать навеки со Христом. Я хотів би, щоб брат Саша сказав своє привітання для молодої сестра Вера, Інна, тато. Дорогі наші Інночка і Володя, ми вас любимо і благословляємо. Таке пожелання серця вам сказати, щоб ви записали таке местописання, дуже хороше, навсегда, на всі дні житті. Второзаконие 13:4. Господу Богу вашему последуйте, и Его бойтесь, заповеди Его соблюдайте, и гласа Его слушайте, и Его любите, и к Нему прилепляйтесь. Аминь. О, друзья, все призванные этого пира торжества, никто не посмотрит на Инночку, да? Посмотрите, как она прекрасно хороша. Братья и сестры, я хотел сказать, о, как прекрасна эта брачная чета.
Просто посмотрите, из их глаз прямо радость, любовь брызгает на всех нас. Вы это чувствуете, нет? Кому-то что-то попало? Сережа, слава Богу. Пусть Бог благословит их. Призначена Богом мені, прекрасна, мила, кохана. Дивлюсь, як у мрійному сні, на тебе моя наречена. І бачу в очах твоїх, глибоких і чарівних, світанку весняних красу і ранішню квітів росу. Пішла довгождана ця мить, де ми поєднали долі. Ідемо в незвідану путь, за руки узявши з тобою. За тебе я Бога молю, знімаючи очі до неба. Єдину тебе лиш люблю і дякую Богу за тебе. І бачу в очах твоїх глибоких і чарівних світанки весняних красу і ранішніх квітів росу. І хай проходять літа, та все ж любов не минає, ніколи не згасне вона, повік любов пробуває. Солнышко, ласковый свет, ты бесценный подарок с божественный круг, самый нежный, надежный и ласковый друг. Обещания свои Бог исполнил, мою жизнь благословением наполнил. Запланирован был этот день в небесах, наш семейный корабль распустил паруса. Для меня в целом мире тебя лучше нет. Ты сияешь, как солнышко, ласковый свет. Ты бесценный подарок с божественных рук, самый нежный, надежный и ласковый друг. Для меня в целом мире тебя лучше нет. Ты сияешь, как солнышко, ласковый свет. Ты бесценный подарок с божественных рук, самый нежный, надежный и ласковый друг. Бог, чтобы к славе небес наш корабль направлял, а меня выбрал он быть поддержкой тебе, чтоб всегда возносила тебя я мольбе. Для меня в целом мире тебя лучше нет. Ты сияешь, как солнышко, ласковый свет. Ты бесценный подарок с божественных рук, самый нежный, надежный и ласковый друг. Для меня в целом мире тебя лучше нет. Ты сияешь, как солнышко, ласковый свет. Ты бесценный подарок с божественных рук, самый нежный, надежный и ласковый друг. Самый счастливый день в сочетании грядет, когда гавань небес наш корабль проплывет. Там на брак Иисуса Христа Пресвятом песни на любви мы Ему воспоем. А пока в целом мире тебя лучше нет, ты
сияешь, как солнышко, ласковый свет. Ты бесценный подарок с божественных рук, самый нежный, надежный и ласковый друг. На меня в целом мире тебя лучше нет. Ты сияешь, как солнышко, ласковый свет. Ты бесценный подарок с божественных рук, самый нежный, надежный и ласковый друг. I love you.